Добрый день, меня зовут Будников Ярослав. Сегодня мы рассмотрим пример, для чего необходимо в сводной таблице в дополнительных вычислениях такие вычисления, как отличие и приведенные отличия. Мы построим небольшую сводную таблицу, на которой и покажем эти вычисления. У нас есть табличка, встаем в любую ячейку этой таблицы, нажимаем вкладку «Вставка», иконка «Сводная таблица». Excel автоматически выберет диапазон, проверяем лишь, корректен он или нет. И указываем, на какой лист или в какой диапазон необходимо поместить сводную таблицу. Мы выбираем на новый лист «Ок». У нас строится обычная сводная таблица, и нам необходимо распределить ее поля в определенные траектории, то есть либо в столбцы, либо в строки, либо значения. Месяц мы выберем как строки. Если у вас происходит автоматическая группировка, то нажмите лишь на вкладке «Анализ» «Разгруппировать». Дальше объемы зачислений мы перенесем в значение и сразу исправим у них числовой формат. Встаем в любую ячейку, нажимаем правой кнопкой мыши числовой формат, который применяется ко всему полю, выбираем числовой и указываем разделитель групп разрядов. Окей. Теперь представьте, что вам необходимо к этим значениям добавить два новых вычисляемых столбца. Первый столбец, который бы показывал вам, как изменяется у вас объем зачислений из месяца в месяц, в разнице именно одного числа в другое число, то есть разница в объемах зачислений. И то же самое действие, но разница в процентном измерении. Как будет у нас происходить схема расчета? У нас будет февраль вычисляться к январю, и будет определяться разница его в числовом выражении и в процентном. Все, что нам потребуется, добавить объем зачислений еще раз в поле значения, нажать на него правой кнопкой мыши и попросить его вывести как дополнительное вычисление и команда «Отличие». Здесь самое главное, необходимо выбрать базовое поле, но так как мы собрались выбирать только месяца, и они у нас только одни выбраны, то мы их и оставляем. Самое главное здесь это выбрать базовый элемент. Дело в том, что именно выбор базового элемента и зависит, к какому критерию вашего элемента будет происходить это сравнение. Если выбрать конкретно январь, то все ваши измерения, то есть февраль-март, будут сравниваться именно к январю 2019 года. Но если вы хотите, чтобы ваше измерение, то есть ваших объемов зачислений каждого месяца сравнивалось друг с другом, например, март к февралю, апрель к марту и так далее, то есть смещаясь дальше вниз, нам необходимо в дополнительных вычислениях поменять настройку и выбрать не базовый элемент январь, а иконку «Назад». Именно она позволяет вам, нажав на кнопку «Ок», сравнить именно каждый месяц друг с другом. Теперь мы сравниваем февраль к январю, март к февралю, апрель к марту и так далее до последнего месяца марта 2020 года, который сравнивается именно с февралем 2020 года. Если вы хотите повторить такое же вычисление, но показать разницу не в числовом формате, не в процентах объема, не в объемах точнее, а в процентах, то нам необходимо еще раз добавить объем зачислений в значение, повторить наше действие правой кнопкой мыши на любое число, дополнительное вычисление и выбрать не команду отличия, а приведенное отличие. Именно приведенное отличие позволяет вам увидеть разницу в процентах. Выбираем здесь базовый элемент «Назад», нажимаем «Ок», видим абсолютно то же самое сравнение каждого месяца, но уже в процентном измерении. Остается лишь, например, исправить подпись каждого столбца, чтобы оно звучало более корректно. Но здесь я еще добавлю числовой формат с разделителем групп разрядов. И наша таблица будет полностью готова, наш анализ будет полностью завершен. Я здесь оставлю просто объем зачислений. Можно добавить лишь символ пробела, чтобы поле объем зачислений осталось в своем виде. А здесь я напишу разница. Разница в объеме
а здесь разница в процентах. Ну и на будущее я сделаю такое упражнение. Это выберу здесь параметры самой сводной таблицы и уберу иконку «Автоматически измерять ширину столбца при обновлении». Это позволит вам при изменении каких-то данных в этой таблице не потерять исходную ширину столбцов, которую мы сейчас с вами установили. На этом все. Спасибо за внимание. Подписывайтесь на канал. До свидания.